В Казахстане можно или полететь в космос, или отправиться к двоюродной сестре в степь. Неплохо. Ты в Казахстане, тут все ездят верхом. Но главное, здесь есть великолепные поезда. Здесь, когда в руке сковорода, в нее забивают гвоздь. Ладонью. Можно прокатиться и с большими удобствами. Когда мы прибываем? Еще, наверное, осталось 5 минут и 25 секунд. А как насчет заблудиться в бескрайних степях? Чтобы отправиться в страну, где дети не боятся орлов, где благословляют прямо с ковшиком. Наклонись. Прими благословение. Холодное. И попробовать местные продукты. Это прямая кишка лошади. Конская кишка? Да. Поезд в самый раз. Степ-бай-степ продюксион. При участии Франс Телевизион и Ушуайя ТВ. Под стук колес. Ведущий Филипп Гуглер. Казахстан, как неизвестный великан. Самая большая страна в Центральной Азии. 9-я по величине страна в мире. Но я почти ничего о ней не знаю. Первое впечатление ошеломляющее. Бескрайние пустыни, глубокие каньоны, тишина, одиночество. Здесь так красиво и никого, никого, никого. Это орел. Никого. Но, как всегда, там, где никого нет, кто-то все-таки найдется. Вот это да. Они как сокольничьи, но с орлами. Как их называть? Орельничьи? Салям, привет. Привет. Какая голова. Здесь не нужны слова. Человек и птица общаются без них. Мне нравится, как вы смотрите друг другу в глаза. Вы не боитесь, что он вдруг ударит клювом? Нет, он показывает, что он сильный, что он гордый. И я показываю то же самое. Я должен показать, что я такой же храбрый, как он. Нельзя опускать глаза перед орлом. Смотрите, как бежит. Со всех ног. Орел парит над землей. Вот это скорость. Дрессировщики орлов в каньоне в Казахстане – это нормально, это традиция. Сегодня это не столько охота, скорее участие в соревнованиях. У меня такое чувство, что в этой стране все обычное будет необычным. Моя задача сесть на казахский поезд, и, как это часто бывает, все начинается с маленькой затерянной станции. Вот она, эта станция. Выглядит неплохо. Ладно, подождем. Я не знаю, как здесь ходят поезда. Похоже, он. Вагон 10. Поезд прибыл вовремя. Посадка происходит в каждом вагоне. 10 по-казахски будет «ун». Привет, это «ун»? Да-да. Показать вам мой билет? Не надо, можете садиться.
И вот я в поезде дальнего следования в Казахстане. С такими размерами страны путешествия могут быть очень долгими. Иногда они длятся несколько дней. Мне нравятся эти вагоны, потому что в этих вагонах можно ехать сидя, лежа, сбоку, да как угодно. Главное — расслабиться. Привет. Какой колоритный персонаж. Салям. Привет, привет. Можно присесть? Да. Присаживайтесь. Вы произвели на меня впечатление. Я даже не знаю, что больше, усы или ваша фигура. Вы всегда так путешествуете? Это ваш обычный наряд? Это составляющий образ. Одно без другого не может существовать. Одно вытекает из другого, из этого складывается полноценный образ силача прошлого. В Казахстане мужчины сильные. Здесь это важно, это традиция. Правильно? Казахстан — это страна сильных людей. И я не самый сильный, я, можно сказать, один из самых слабых. Самые сильные сейчас работают, тренируются, а я вот езжу в поездах. Да? Если вы не сильный... Ну, мы поборолись, но я продемонстрирую вам свою силу, покажу несколько силовых номеров, которые показывали силачи нашей страны и мирового сообщества. Подкова. Давайте мы начнем. Я проверю, это не обман? Нет, крепкий. Очень. Настоящий гвоздь. Отлично. Берем гвоздь. One, bend. Сгибаем один раз. Так. Ух ты! Сгибаем его третий раз. Все зависит от силы запястья. Очень-очень. Браво! Весь поезд вас снимает. Вы звезда блестящая. Это обычно я дарю такие сердца женщинам и говорю, выйдешь за меня замуж. Пацанам из армии подходите и говорите, погнуть подкову и еще что-то. Давай, иди сюда. Красавчик, молодец. Все. Подарки. Спасибо. Да, спасибо. И Батыра воспитали, настоящий красавчик. Мощный. Здорово. Я знаменитый силач. Я представляю силовую культуру Казахстана на международных площадках. Являюсь многократным рекордсменом мира и чемпионом мира. Ну вот я же говорил, я еду в аулы, обеспечиваю аулы спортивным инвентарем, то есть в отдаленных регионах. На данный момент я обеспечил 129 аулов, 57 тысяч детей по нашей стране. Неплохо, да? Вы сильный человек с большим сердцем. Получается так? А вы любите силачей? Ну, конечно, кому не нравятся сильные мужчины. У меня дома 3 сильных мужчин. Да? Да. Значит, я в стране силачей. Так, если они сдвинут мою подкову хотя бы на 1 сантиметр, я заплачу им деньги. How much? Yeah, how much? А сколько $1 денег? million. Сколько? $1 миллион. Yes. $1 миллион? 1 сантиметр, $1 миллион. 1. Да, немного. 1 сантиметр, $1 миллион. 2 сантиметра, $2 миллиона. Yes. Да. Окей. Хорошо. Давай, go. Давай, go. Давай, go. Баттер. Да, вот, Вес, окей. Давай. Он сильный. Сейчас одолеет. Go. Смотрите. Нет, показалось. За деньги. Эта ткань сдвинулась.
Это потрясающе. Это уже Потрясающе. C'est incroyable. Кроме вас, никто в поезде Humilié la moitié du не train. справился? Еще одно сердце, просто не верится. Mais c'est incroyable. Сколько человек в мире на такое способны? Такую подкову официально могут разогнуть 3 человека в мире. 3 во всем мире. Но вы все же запыхались. Это колоссальная нагрузка. Чтобы разогнуть такую подкову, нужна нереальная сила. Oh là là. Голой ладонью. Mais ça vous fait И не mal à больно? la main. Потрясающе. Да, я сейчас буду вот сюда бить, и гвоздь сюда загнется. Готовы? Спроси у нее. А это будет больно? Рука проткнется. Да. Готовы? Окей? T'es ready? Я пошутил. Ce que j'adore chez vous, Что мне в вас нравится, c'est que вы очень сильный, vous avez un grand у cœur. вас большое сердце, и вы веселый. Спасибо, спасибо. Я выхожу на небольшой станции на юге страны. И не где-нибудь, а рядом с этим холмистым, мистическим местом. Согласно некоторым поверьям, вершина этой небольшой горы считается центром энергии Земли. Именно здесь, у подножия этой небольшой горы, живет целительница, широко известная в Казахстане и даже за его пределами. Il y a son portrait Вон ее портрет. qui est là. Она Elle est знаменитость. célèbre. И там написано Et il y a ее écrit, имя. Il y a son nom. Би Фатима. Et tout en А bas, дальше c'est по-русски. russe. Целитель мира. Целитель мира. veut dire, Последний comme дервиш Elle Казахстана. guérit le monde. Та, что Elle исцеляет мир. guérit. C'est là, par Похоже нам туда. accueilli. Нас встречают гуси. Гуси вместо звонка, чтобы предупредить, кто-то пришел. Нам точно сюда? Никого. Не знаю, может постучать. Салям. Bonjour. Здравствуйте. Je peux entrer? Можно войти? Je peux entrer? Можно? Би Фатима? Би Фатима? Да. Подойди. Сядь тут рядом. Ah, ok. Да, хорошо. Ah, bah dis donc. Так, Здравствуй. Vous êtes... я вас боюсь. Здравствуйте. Bonjour, Salem. Салям, салям. Salem. Bah, je suis... Я очень рад вас видеть, потому что я слышал про вас во Франции. Да, я туда ездила. Vous avez Вы traversé- туда ездили? Во Францию? Да, когда была молодой. Et quand... Ну как? Я тебя сюда не приглашала. Да. Но раз ты сегодня здесь, так хотят твои предки. Это они привели тебя сюда. Твои предки. Да? А почему мои предки хотят, чтобы я сюда пришел? Я не знаю, но твои предки знают. Они объяснят. Ты поймешь, почему ты здесь. Les ancêtres Мои vont предки expliquer. объяснят. А вы? Et vous, alors, pardon, Простите, вы vous êtes вы de la из famille семьи Би Фатимы? Я Камила, я из Алматы. Я приехала к целительнице Би Фатима, потому что у меня есть там кое-какие проблемы, и исцелиться. Вот, как-то так. Et- У вас есть конкретная проблема? У меня есть заболевание, называется псориаз. На коже такие пятна, локти, колени
Ну, в общем, есть кожное заболевание такое, неизлечимое. Ясно. Значит, я попал на консультацию. Своей болезни, своего состояния мне было просто очень есть интересно, как вообще все это происходит, и почувствую ли я что-то. Еще кто-то пришел. Салям. Здравствуйте, я поставлю? Да, ставь. Это тоже пациентка. А можно говорить пациентка? Вот и вы. Вы думаете, что сможете вылечить от того, чем она болеет? Зло, от которого она страдает, оно снаружи и внутри тоже. Их нужно прогнать обоих. Зло пришло, потому что она много общается с людьми. И зло из других пробралось в нее. Вы берете на себя зло других? Там, ухаживая за другими людьми. На самом деле я массажист, реабилитолог. Да, вот, как бы, ну, она об этом не знала. А ты послушай меня. Ты потомок великого императора Чингисхана. У него была эта женщина, а ты из самого младшего рода. Вы говорите, что я потомок Чингисхана? Ты поймешь через 7 дней или 7 месяцев. Завтра будете благодарны за то, что информацию получили. Потомок Чингисхана во Франции. Может, это через Швейцарию? Наконец начинается сам ритуал. Пациентка лежит на полу. Но пока я ничего не видел. Самое важное будет происходить снаружи. Здесь это обычное дело. Каждый приходит посмотреть, а само лечение выглядит странно. Вы ее... Это что? Вы чего? Это же печень. Это не печень, это легкие. Значит, легкие. Я не очень разбираюсь в анатомии. Сделай руки вот так. Легкие забирают зло. Пусть оно уйдет. Почему вы бьете меня овечьим легким? Это полезно для твоего сердца. Это энергия, которая идет от животных. И чтобы все хорошо работало, нужно сильно побить. Давай свои руки. Давай. 3. Еще раз. Хорошо. Наклонись, прими благословение. Вот так. Холодно? Господи, прямо в глаза. О, Боже. Стой. Да. Это еще не конец. Ближе. Вот так. А без этого нельзя? Теперь ты защищен. Ничего не страшно. Я не знаю, что сказать. У меня нет слов. Я благословлен. Благословлен. Да. Все. Ты иди. Меня отпустили, но не пациентку. Ее псориаз необходимо вылечить, а для этого ее покрывают странной красной жидкостью. Ничего себе. Что это? Да это кровь. Овечья кровь. Даже боюсь спросить, каково это? Мы правильно идем? Все грехи, все, в общем, исцелиться. После вот этого обряда нужно помыться в реке. Вы представляете? Для того, кто к такому не привык. Странно видеть, когда человек идет весь в крови. Я думала, будет намного хуже ощущение. То есть мне нормально. Ну, это странно, но мне нормально. Возможно, в прошлом я была какой-нибудь шаман.
Я потомок Чингисхана, а вы вся покрыта кровью. Вот это приключение. Холодно? Нормально. Думала, будет холоднее. Вы довольны, что прошли через это? Очень интересный опыт. Ну, со мной это впервые в жизни. И никогда я так близко не сталкивалась с такими вещами. То есть, никогда такого не было со мной. У вас появилось желание пойти еще дальше? Просто я очень материальный человек, такой заземленный. Я в это не верю. Абсолютно не верить, я не знаю, посмотрим, как будет дальше. Наверное, обнуление какое-то, вот сейчас, да? И странные ощущения, не могу понять пока какие. Я оставляю Камилу одну, приводить себя в порядок и говорю себе, что Казахстан – это определенно страна неожиданных ощущений. И мне очень интересно, что происходит в городах. Я решаю поехать в крупнейший город страны – Алматы, в город, окруженный величественными горами. До 1991 года это была столица Казахской Советской Социалистической Республики. Я ожидал увидеть сероватый город, но вовсе нет. Это настоящий океан зелени. Здесь везде деревья, густые заросли. И возникает потрясающее ощущение. Вы в большом городе и в то же время где-то в деревне, немного в сельской местности. Атмосфера довольно расслабляющая. Кругом много улыбчивых и приветливых казахов. Довольно модной молодежи. Это настоящее открытие. Здесь даже в метро есть свой стиль. Оно было открыто недавно, в 2011 году. Но станциям есть о чем рассказать. Это станция Байконур. Там так написано. Байконур – это название знаменитого космодрома, откуда запускается множество ракет. И это в Казахстане. Здесь идея в том, чтобы почувствовать себя как бы на космическом корабле. С большим экраном в самом конце, где показывают видео с запусками и картинки из космоса. А эта станция театральная, и она выглядит как театр. На метро я добираюсь до рынка, до самого известного исторического рынка города – Зеленого базара. Если вы хотите что-то попробовать, вам сюда. Отличный рынок. Фрукты выложены с любовью. Салям. Здравствуйте. Бонжур. Проходите. Что тут? Надо же, у вас подставочка. Она нужна для того, чтобы ноги были в тепле. Это цемент. Я могу простудиться. Простите, я думал, это чтобы быть повыше, а это чтобы не замерзнуть. И ростом выше становлюсь.
А что вы... У вас тут что-то странное? Это что? Выглядит не слишком аппетитно. Вот. Это 12-перстная кишка. В него заправляет каза. Обязательно нужно в эту кишку заправлять. Потом я вам покажу. Это прямая кишка лошади. Стойте, стойте. Это прямая кишка? Прямая кишка лошади? Да. Все выходит отсюда. Вот. Видите? Вот у лошади она вот так внутри. Ого, это должно быть... Извините, не могу удержаться. Это должно быть нелегко жевать прямую кишку лошади. А чтобы его употреблять в пищу... А что вы делаете? Вы ее выворачиваете? Да. Этот жир нужно обязательно. Вы убираете его в кишку? Да, обязательно нужно делать вовнутрь. У вас так ловко получается? Это опыт? Поэтому, конечно, опытная. 30 лет выворачивать, и вы научитесь. А на что нужно обращать внимание, когда набиваешь прямую кишку? Надо уделить внимание жиру. Самое ценное – это жир. Правильно отрезать его так. Я сегодня кое-чему научился. Значит, в прямой кишке главное – жир. Так, тут полезна вот эта шкурка и в сочетании с этим жиром. Это ученые все уже доказали, почему казахи не болеют, здоровые в степи жили, ели зимой казы, карта и были здоровы всегда. У нас отношения с лошадьми немного другие. Они в основном для прогулок или для бегов. У нас их, знаете ли, почти не едят. Наполеон нападал же на Россию. Да? Потом русские погнали их, французов. И когда их гнали обратно, они же как раз зима, холод, есть нечего. И в это время французы научились кушать конину. Им пришлось есть его. Это правда. Что правда, то правда. Не поспоришь. Вы так рассказываете, что мне захотелось попробовать прямую кишку лошади. Прямо сейчас. А вы везде были, но не ели такое, да, нигде? Вот сегодня покушаете и будете постоянно кушать. У вас что, уже есть готовые? Сейчас пойдете у Гульнары, там у нее будете кушать бешбармак. Да, в бешбармаке есть лошадиная прямая кишка. Да, я попробую. Спасибо. Ага, сіздерге де рахмет. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Большое спасибо. Thank you, а? Это наш вот бешбармак, вы же знаете, да? Карта, это мясо, это шужук. Суджук? Что такое суджук? Как подит казахская колбаса наша. Аскосын. Спасибо. Я, кажется, собираюсь съесть свою первую... Язык не поворачивается, свою первую прямую кишку. Вот, сказал. Мой привычный девиз. Не все, что уродливо, обязательно плохо. Не так уж плохо. Попробуйте представить колбасу с потрохами, но с очень толстой оболочкой. И очень жирной внутри. Это прямая кишка, а это 12-перстная. У меня на тарелке вся кишечная система лошади. Не совсем обычно, что является неожиданностью. Это лучше. Я не знал, но я всегда предпочитал 12-перстную прямой кишке. Да-да.
Я по-настоящему влюбился в Алматы и в ее горы. Но мне нужно обратно на поезд. Вот он, вокзал Алматы. Впечатляет. Советская архитектура. Контроль. Мы внутри. Прекрасный вокзал. Очень красивый. Здесь хочется ходить, задрав голову, нос. Такие тут впечатляющие колонны, великолепные балконы. А там внизу все проемы отделаны мрамором. Отличные яблоки. Как всегда, персонал встречает у каждого входа. А фуражки? Я обожаю фуражки. Не знаю почему. Но я обожаю эти фуражки у проводников. Это тот самый казахский скоростной поезд. Он называется, я попробую сказать, это на казахском. Тулпар. Это порода скаковых лошадей, потому что это очень быстрый поезд. Его официальная максимальная скорость, вот, 200 км в час. Хотя он ее не так часто набирает. Это его максимум. Порядок? Да. Ваше место налево. Вагон налево. Спасибо. Двенадцатая. Салям. Город исчезает, а за окном появляются великолепные, величественные пейзажи. И вишенка на торте. Я встречаю казашку, которая говорит по-французски, потому что она преподавала наш язык. Это очень красиво. Мы сейчас едем по степи, и она прекрасна. Невероятно. Здорово. Яркие цвета, кругом маки. Для вас это обычно? Повседневный пейзаж? Он вас уже не впечатляет? Когда вокруг настоящая, естественная природа, это не надоедает. В Европе плохо знают этот регион, особенно кто такие казахи. Объясните, казах — это то же самое, что казак? Нет, это совсем не одно и то же. Это разные народы. Казахи — это этническая группа тюркского, монгольского происхождения. А казаки — это русские, они раньше жили на юге, но и те, и другие всегда были свободные и независимые. Понятно, значит, казахи и казаки — это не одно и то же. Но в обоих случаях это означает свободу. Да. Казахстан — это страна, где очень долго местное население были в основном кочевники. И мне всегда говорили, что кочевой дух остался в менталитете казахов. Но что именно это значит в повседневной жизни иметь кочевой дух? Это адаптация к изменениям. Казахи не живут в рамках, они открытые. Вы тоже такая? Конечно. Я обожаю перемены. Мне нравится само слово. Это ощущение, знаете, как говорят, ветер перемен. Ветер перемен. Ветер перемен. Если все одно и то же, это скучно. Это скучно, и я думаю, я бы даже сказала, ты будто не живой.
Не живой. Да, нужно с любопытством смотреть вокруг, иначе тебе конец. Мне нравится эта казахская философия. Все казахи философы. Знаете почему? Нет. Из-за кочевой жизни. Ты всегда один, посреди этих просторов, этого океана, этой степи, и ты начинаешь думать о том, что связывает тебя с этим космосом. Таков менталитет кочевников. Это правда. Когда смотришь на эти просторы, они великолепны. Хочется мчаться по степи. В истории Казахстана были довольно сложные времена, когда было много депортаций разных народов. И они все вместе варились в одном котле здесь, в Казахстане. Да, это было во времена Сталина. В Казахстан много народов депортировали. Их привозили сюда в вагонах со своими вещами. Поезд останавливался, и ты здесь, в степи. Их просто высаживали. Да, их высаживали здесь, в степи, в снегу. И они шли в юрты кочевников. Да, у казахов есть еще одна черта в их менталитете. Это гуманизм. Когда мы видим, что кто-то попал в беду, в трудную ситуацию, мы поможем, даже если у самих ничего нет. Вы ведь путешествовали. Вы были во Франции. Да. В повседневной жизни, в том, как вы смотрите на жизнь, в чем самая большая разница с французами, с европейцами в целом? Казахи могут задавать прямые вопросы. Например? Откуда вы родом? Вы женаты? Сколько у вас детей? Почему у вас нет детей? Или почему много детей? Это те вопросы, которые француз не задает. Сколько вы зарабатываете в месяц? Да, это ужасно. Это невозможно. Никогда. Да. Мы могли бы говорить о Казахстане часами посреди вашей степи. Да, это правда. Я очарован степью, этой мягкой бескрайностью, этим горизонтом, который все время ускользает от тебя, этим странным смешанным чувством свободы и одиночества. И даже там, где есть холмы, все равно происходит волшебство. Там лошади. Это красиво. Очень красиво. Салям! Потрясающе. Добрый день. Это невероятное зрелище. Как прекрасны эти лошади в дикой природе и все вокруг. Абсолютная свобода. Тебе нравятся наши пейзажи? Мой лагерь дальше, за холмом. Если хочешь, я покажу. Держись крепче. Ты в Казахстане. Тут все ездят верхом. Совсем неплохо после поезда. За нас. За нас. Отлично. Отличный чай. И кругом красиво. Только шум лошадей. С реки легкий ветерок. Мягкий, не холодный. Правда, такое ощущение, что вокруг ничего. Вам нравится это одиночество? Эта тишина? Вам это нужно? Мне очень нравится такая жизнь. У нас есть все, что нужно. Горизонт вдали, чистый воздух. И никого. А что есть в твоем городе? Машины, здания, много людей. Ты не знаешь тишину. Когда ты приезжаешь сюда, реки, горы, лошади. Здесь ты встаешь рано, идешь к лошадям, возвращаешься, отдыхаешь. Чего еще хотеть? Я понимаю, но, например, мне нужно встречаться с друзьями, с людьми, ходить в кино, в музеи, в рестораны. Я люблю природу. Я не люблю город. Мы всегда спешим, всегда бежим.
ради нескольких монет, чтобы выжить. Я не вижу смысла. Мне это не нравится. Мне лучше с моими лошадьми. Это правда, история лошадей в Казахстане не одна, тысячи лет. Здесь всегда были крепкие отношения с лошадьми. А как вы это объясняете? Наши деды и прадеды, наши предки всегда жили с лошадьми. Они были и транспортом, и пропитанием. Так что мы продолжаем традиции, стараемся их соблюдать. Да? Это один из способов быть хорошими внуками и праправнуками. Продолжать эти традиции любви к лошадям? Это связывает вас с предками? Я не знаю. Я не могу спросить своих предков, довольны ли. Я просто делаю то, что должен. Мне было приятно встретить вас в такой глуши. Это здорово. И что дальше? Что вы будете делать? Я поеду к своим лошадям. Какое сильное рукопожатие. Что мне нравится в Казахстане, ты попадаешь из одной крайности в другую. Я только что буквально потерялся на этих просторах и вдруг перенесся в современность. Мне очень хотелось поехать в Астану, столицу страны. Недавно ее называли Нур-Султан в честь первого президента Казахстана. Она стала столицей только в 1997 году. Идея тогдашнего президента была в том, чтобы сделать ее витриной современности с невероятной футуристической архитектурой, как, например, башня Байтерек, символизирующая мифическое древо жизни со священным птичьим яйцом на вершине. Или как это напоминание об огромном шатре кочевников, в котором скрывается целая жизнь, магазины, развлечения и даже уникальный поезд. Или большая мечеть, одна из крупнейших в мире, открытая в 2022 году, с минаретами высотой 130 метров и хрустальной люстрой, которая весит 20 тонн. Немного поболтав с местными жителями, я узнаю, что рядом, в железнодорожном депо, есть человек, с которым мне обязательно надо пообщаться. Мы недалеко от вокзала. Уже слышно. Бывший начальник депо сейчас уже на пенсии. Вот кого я ищу. Это все, что я пока про него знаю. По-моему, туда. Я думаю, что это там. Никого нет. Ладно. Наверное, нам сюда. Уже вижу форму. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаю. Салям. Я правильно пришел? К бывшему начальнику депо. Я его жена. Да, он здесь. Добрый день. Какая красота. Здравствуйте. Салям. Невероятно, это официальная форма вашего депо? Я каждый день, когда чай пью, одеваю. Вы надеваете ее к чаю? Каждый день? Она вкуснее. И сколько уже лет с тех пор, как вы вышли на пенсию? Вы по-прежнему надеваете эту форму к чаю? Я проработал 43 года. 7 лет отдыхаю. Но каждый раз традиция чай пить в парадном костюме. У вас много медалей, которые, безусловно, заслужены. А за что все эти медали? У меня только один очень серьезный, это Орден Дружбы Народов.
Ну и остальные медали по ходу дела. За то, что хорошо чай пью. А этот маленький символ? Это не серп и молот, это молот и что? Похоже на молот и штангенциркуль. А, вот что. Это 2 молотка. Вам пришлось снять фуражку, чтобы проверить, что на ней, хотя вы носите ее столько лет. 7 лет отдыхаю, и все уже на второй план ушло. А кроме формы, у вас есть какие-то связи с работой? У меня здесь есть свой личный вагон. Свой вагон? Где, в доме? Что это? Проводник. Здравствуйте. Что это? Не может быть. Не может быть. Невероятно. Прямо в гостиной. Потрясающе. Я не ожидал. Мы в настоящем купе. А снаружи не видно. А откроешь дверь? Это настоящее спальное купе казахского поезда. Это купе казахстанского поезда 80-х годов. И в окне пейзаж проносится мимо. Мы сейчас в какой стране? Это Казахстан? Да, это Казахстан. Это мы проезжаем станцию. Просто потрясающе. Знаете, я видел много разных вещей, связанных с поездами. Но такое никогда. Не хватает небольшой тряски. Есть изображение, звук, но нет движения. Можно делать вот так. Мне нравится, что тут есть такие официальные кружки из местных поездов. Кружки, чтобы пить чай. Да, вот это все оригинал. Даже сахар 82-го года, которому сейчас уже получается 42 года. Чай будете? Чай, большое спасибо. Обслуживание безупречное, спасибо. Оригинал. Вы знаете, когда люди едут в поезде... Минутку. Остановка, надо сделать так. Когда люди в поезде едут... Мы в туннеле. В поезде всегда люди легко знакомятся, находят общие разговоры. Знакомишься с новым человеком, какие-то точки соприкосновения есть. Вы когда последний раз в поезде ездили? В последний раз, чтобы попасть сюда. И стук колес. Стук колес, он дает такую нормальную обстановку, когда человек может лечь и уснуть. Вы так говорите о поездах? Вот посмотрите, какая красота. Что мне нравится, вы так смотрите на этот пейзаж, будто открываете его. Вы знаете, казахстанские степи и казахстанские деревья, такая красота. Кто спит в этом маленьком купе на 4? Когда ко мне приходят друзья, и мы хотим нормально по-мужски посидеть, и мы здесь можем покушать, а потом лечь отдохнуть. А ваша жена? Кстати, где она? Ушла. Что она думает об этом месте, о настоящем купе в гостиной? Давайте ее позовем. Хорошо, но только 3 минуты, не больше. Почему на 3 минуты? Здравствуйте еще раз. Чтобы лишнее не наговорила. Вы знаете, вот мы вообще все железнодорожники, и нам всегда нравилось ездить на поездах. Вот, да, здесь отдыхаешь. Невероятно, вся семья. 2 семьи и обе на железной дороге. Ух ты, у вас он главный. Он строгий. Дал вам 3 минуты. Он всегда был строгий. Я работала там, где локомотивы ремонтируют, а муж работает там, где вот они движутся, поезда это, да. Поэтому у нас профессия одна, но мы работали в разных сферах. Вы оба такие славные. Правда, это здорово. Настоящее спальное купе. Когда мы прибываем... Еще, наверное, осталось 5 минут и 25 секунд. О, много, надо насладиться. Большое спасибо. Вы великолепны. Спасибо. Казахстан — это мощь. Мощный пейзаж, невероятный, бесконечный. Он силен своими эмоциями.
своими городами, с неповторимым лицом, своими контрастами, встречами, которые вы запомните надолго. Казахстан – это настоящий сюрприз для путешественника.